Итак, у нас Конгин 2056 2019 года. Обратился в наш сервис с заявленной проблемой с такой, что при повороте башни происходили поддергивания и был какой-то посторонний звук, скрежет. Предварительно мы выяснили в том, что причина все-таки в центральном коллекторе. Покрутили, посмотрели, продиагностировали, разобрали. Центральный коллектор смотрим, показываем. Грязь. Вот грязь. Вон там грязь внутри. То есть грязное масло, да, образит? Вот дальше. Ну тут затерло, я смотрю. Приперло, да? Да, приперло. Вот видно. Здесь что? Посвети сюда, царапины. Откуда они? Что-то попало сюда, да? Вот вся грязь, это все привела к этому. Ну-ка. Ого, ну я вижу. Это вот такая грязь. То есть надо своевременно менять масло, правильно? И фильтра. Вот она какая грязь. Поменяли уплотнение по согласованию с заказчиком в центральном коллекторе. Все смонтировали. Сейчас мы будем делать пробные работы, крутиться и смотреть, проверять. Так, у нас сейчас стоит, висит груз тестовый 1 тонной массой. Сейчас мы будем поворачивать и смотреть. Так ведь? Смотрим. Вот пока все хорошо, никаких посторонних звуков не наблюдается. Установка идет ровно. Есть шум прохождения гидравлического масла по трубопроводам. Это нормальное абсолютно явление, нормальный звук, так как идет заужение канала, дросселирование жидкости. Посторонних звуков мы не наблюдаем. Да, еще хочу обратить внимание, основная рабочая зона всех крановых установок идет в сторону борта. То есть, если установка работает через кабину, там идет ограничение грузоподъемности на 25%, и производителям не рекомендуется работать все-таки через кабину. Поэтому мы проверяем рабочее положение там, где самый интенсивный износ. Ну, я не вижу никаких посторонних звуков, все хорошо, правильно? Ну все, испытания прошли успешно. Заканчиваем работы, отдаем заказчику.